Привет, мои дорогие друзья, с вами, как всегда, Роксар, и сегодня мы будем играть в игру под названием Метель. Все вы ее очень хорошо знаете, а вот я еще ни разу не играл в нее. Ну, как сказать, я в нее играл, но я еще почти... Я очень редко проходил, я уже несколько месяцев не играл, так что давайте поиграем. Давайте за Юджина. Новое. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город. Иди нафиг. Я думал, реклама будет. О, графика хорошая. Как в тюряге прям. Так. И что тут? Я не знаю, что тут. Опа, отмычка. Халява. Отмычка. Там что? Это что? Понятно. Сюда. Сюда. Так, здесь где-то. Что это? А, это сундук. Я хз какой код. Что это? Хз, что тут? Там ничего нет. Бля. Блин. Блин. Помогите, мне страшно. Блин, все. Я спал, да. Все, я спал, вот. Как на кровать залезть? Вот, я на сене спал. Ну, вот тут, да, вот, я рассматриваю вас. Да, класс. Поняла. Батиха слита. Еще и орала на меня. Вообще лошара. Так. Быстрее можно. Здесь... Так, я все убрал. Я все убрал. Все, давай, иди. Я могу открыть дверь? Нет, я не могу дверь открыть. Я бы открыл. Сюда, я ревидерчи. Так. Что? Бля. Как? Что делать? Что делать? Все, я невиновный. Давайте я включу, когда он уже уйдет. Ну, конченый капкан, что я сделаю? Он пришел на хозяин леса. Ну, что ты встал? Давай. Какой забивная. Б. Так, погоди-ка. Кака. Что-то здесь не так. Все так, иди отсюда. Вроде все на месте. Ты бы еще прям ко мне зашел, поздоровался, руку пожал. Мы бы с тобой стали друзьями, ты бы меня отпустил. Ну так надо было, да? Давай булками шевели быстрее, мне надо идти. Ну да, все готово. Так, что? Капкан пошел вон, я тебя знаю. Так, для чего мне нужно? А, стоп. Я вспомнил. У нас же тут что-то есть. Да, вот. Ну-ка, ключ. От чего мне не понять? Заперто на ключ. А это что? Ладно. Спасибо. А это что, не ключ, по-твоему? Ладно, допустим. Наверное, вот этой двери. Сейчас чекнем. Здесь код нужен. Я что сделал? Сакаба, иди нафиг. Вот. Я не виноват. Мне пофиг. Зачем ты так со мной поступаешь? Я же твой ручной поросеночек. У меня вопрос, что мне надо было делать. Мне надо было туда куда-то забежать. Здесь сигнализация каждый раз работать будет или что? Ну, ладно. Окей. Сам пукнул, сам понюхал. Так, стоямба. Чамба-мачамба, стоямба. О, зашибись. Теперь не орет. Так, ну что это? Хз. Я, пожалуй, закрою, потому что мне страшно. Что-то... О, ключ, ручка. Нашел что-то. Ой. Здесь ничего. И капкан. Ой, крипово. Криптовалюта начинается. Где я тебе ее найду? Ой, темно. А где мне лампочку найти? Так. И что, она сейчас орать будет, да? Блин. Не надо, дядя. Не надо. Нет.
прям по ней прошелся вообще, типа, это его собака, он прям по ней ноги потоптал. Куда ты идешь? Я там все закрыл. Боже, сыто. Чего настройку? Здесь не так. Да все так было. Вроде все на месте. Запомнил уже. Кстати, что у него там происходит? Давай, да. Так, что теперь? Ручка. Для чего мне ручка? У меня вопрос. Так. Для чего мне ручка? Какой ключ от сундука? А! Стойте. Опа. Стоячамба. Стоямба. Тут же код должен быть, я помню. Я играл, я смотрел на ютубе, видите, да, лайфхакер. Не ори. Так. А как мне туда зайти, если там свет выключен? Что мне сделать? Что мне надо сделать? Да, я знаю то, что вы меня сейчас будете в комментариях хейтить, но я вообще... Да что я делаю? Ну, рукоять. О, теперь она не орет. Конец. Ну, вот у меня вопрос, что делать дальше. Я похож... стоп. А где лампочки? Где лампочки? Стоп. Да. Да, ну-ка. Тянуться. И сюда иди. А что мне делать надо? Опа, СПС. Так, возвращаем стул на место. Мне больше он не понадобится. СПС, бро. Идем. На. Ну что ж, теперь. Да боже, что здесь за потолки? Куда мне ее вставить? Чё? Куда мне тебя вставить? Я не вижу нифига. Вставил. Ну-ка, теперь работает. О, я говорил. Видите, гений. Что тут? Игрушки. Фигня какая-то. Чё, почему тут места мало? Что будет, если вазу тронуть? Ой, чувствую. Хрупкая ваза. Чувствую, не надо мне ее трогать. Да боже! Я застрял. Помогите. Напомните, это что? Генератор. Ключ. И чё? Ладно. Так. Что это такое? Закрытый чемодан. Ключка. Ну, почему я встать не могу? Окей. Ладно, допустим, может тут что-нибудь есть. Ну-ка. О, да. Как же меня бесит этот мальчик. Ломает все игрушки, раскидывает их по всему двору. А теперь добрался до моих кассет. Вот гад, надо спрятать кассеты на полке повыше, чтобы этот недоносок не нашел их. Это не мне, надеюсь, да. В общем, я понял, что... Как мне включить? Я хочу послушать. Мотор лифта. Окей. Так, получается, включаем свет. Готово. Теперь это выходим. Опа, я говорил, орать не буду. Теперь это для чего? Я хз, честно, для чего он? Ну, вроде для этой. Да, ну да. Так. Это что? У меня была ручка. Типа. Это что? А какой был вот этот? Окей. Щеколда заржавела. Понял. Так. Опа, ну теперь мы можем узнать код. Так, давайте идем.
Я тебя знаю. Кстати, что мне с отмычкой делать? Она мне еще понадобится? Какой там? 750. 750. Окей, сейчас. 750. Так, 750. 750. Вот. Ура! О, деревянная рукоять. Так, сейчас, надо там свет выключить сразу. Ну, чтобы потом не бегать от маньяка. Кстати. Может, мясо съесть? Не, я знаю, что если мясо сожрать, он меня убьет, так что я не буду. Все, там ничего не было. Готово. Так, теперь вот сюда, да? Так, а у меня что? Без рукояти не поднять. Деревянная рукоятка. Типа норм? Для чего она мне? Тогда. Кстати, это что тут? О, это же первая локация. Ну, прикольно. А для чего мне это? Для чего мне деревянная рукоять? Вопрос. А для чего мне деревянная рукоять? Что там? Щетка привычно болтали. Ну, вот у меня рукоятка есть деревянная. А, нет, стоп. Ну, а для чего она мне? Что она мне даст? Типа, славу, деньги, богатство. Эх, за. Ну, вот, тут рукоятка написана. Деревянная рукоятка. А что с ней делать? Что, в бочку ее засунуть? С маслом? Стоп. Засунуть ручку. Пробуй-ка. Пусто. Шкода заржавела. Окей. Ну и что? Типа, ну чё, типа где? А типа что мне с ней делать? Стоп. Что? Может там что-то есть? Или нет? Или... Давайте проверим моей. Может у меня там есть что-то, что поможет мне. Или нет? Да. Не, наверное, нет. Да. Пойдемте тогда сюда, на второй этаж. Может, там что-то надо с ней сделать. Что-то. Что так неудобно сделали. Капкан поставил там. Вообще офигел. Так, значит. Рукоять, рукоять, рукоять. Рукоять, рукоять, рукоять. Рукоять, рукоять. Рукояза. Угу. Угу. Понял. Ребят, может, кто знает, что делать с этой деревянной рукояткой? Ну, кстати, стойте. Там она для топора вроде бы нужна как, да? Просто она похожа как топор. Сейчас чекнем кое-что. Вон там, вон кое-что лежит. Сейчас проверим. Ну-ка. О, точняк! Я не знал. А если обратно вверх можно? Нет? Окей. Ну-ка. А теперь мы можем разбить вазу? А ну-ка. Давайте-ка попробуем. А ну-ка. Забираем, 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 забираем. Все, валим, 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 валим. Валим, просто валим, просто валим. Валим, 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 валим. Гони. Гони. Все, все,
Все, я все сделал. Я все. Ай, мне жопа, я забыл там свет выключить. Ай. Бро, стой, бро, не надо, дядя, не надо, дядя. Дядя, не надо, я тебя топором зарублю. Я тебя зарублю топором, я тебя клянусь. Я тебя топором зарублю. Я тебя просто клянусь, я тебя зарублю топором. Я тебе клянусь, у меня топор есть. Так, погоди-ка. У меня есть топор, я тебя зарублю. Да ты топором бей его. Бей топором. Не надо, дядя. Дядя, не надо. Не надо, стой, дядя. Ай, блин, больно. Ай, не надо, дядя, стой, не бей. Дядя, не бей. Больно. Так, Amazing онлайн. Скачивайте, если хотите. Мне не надо, спасибо. И чё, мне жопа, типа? О, не, нормально. Норм вроде. Он даже топор не заметил. Ах ты крыса! У меня отмычка есть, понял? Шары. Так. Штопор. Что мне с ним надо сделать? Рукоятка. Понял. А может... Что-то мешает открыть. А нафига мне тогда этот штопор нужен был? Зачем я его тогда вообще притащил? Нафиг он мне нужен? С помощью этого открыть? Ну там ничего не сделать. Вот. Старая дверь. Ну вот. Так, я сразу выключу, я ненавижу эту комнату. Сразу закрою. Может что-нибудь есть тут это, типа. Тут нет ничего. Ну вот штопор. Без рукоятки не понять. Штопор. Отлично, болтами. Болт. Понял. Ну так-то, в принципе. Чуть не заперто с другой стороны. Понял. Стоп. Не? Нормально. Так. Начаться. Что мне делать с этим? Со штопором. Топором. Осел. Или кто-то. Олень из будущего. Окей. Там больше ничего не было, кроме штопора? Нет. Ладно. Бутылку можете открыть или что? А, стоп. Я думал, что понадобится для этого. Не, ну стоп. Вот типа по логике вещей, что делать штопором? Окей, я что знаю. Мотор лифта. Винт. Амстердам. Ой. Мусорка. В общем, типа, я вообще хз, что мне с ним делать. У меня даже предположений нету, что мне с... Нет. Вообще нет. Даже не близко. Стоп, я помню, тут где-то... Опачки. Метла. Только нафиг она мне нужна. Ща. Не дотянуться. Зачем мне метла? А смысл мне метла? Зачем она мне? Нафига? Стоямба. Да. Ты угораешь? О. Как это нужно было? Окей. Так. Может тут что-то с этим связано? Тут ручка, что-то мешает открыть. Нет, вообще! Что? Я не понимаю, что здесь делать.
О. Боссу сожрать можно. Ой. Сейчас, стойте. 5 сек. Так. Чё? Что мне делать с метлой? Надо рассуждать логически. Метла. Она длинная. Можно попробовать что-то достать. Пойдемте попробуем. Может тут что-нибудь есть? Нет, вообще ничего. Что тут есть? Тут есть что-нибудь? Нет. В общем, ребят, я думаю, давайте просто посмотрим на концовку. Потому что... Ну, в общем, давайте просто посмотрим на концовку. Я честно хз, что будет. Моя нога! Отвали. Я выберусь. Я выберусь отсюда. Я отсюда выберусь. Выберусь. Выберусь отсюда. Нет! Нет, отпусти! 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 Ага! Иди нах. Я тебя топором забью. Пошел он! Так. Просто типа... Ладно. В общем, ребят, я не смог это пройти. Я, короче, вообще хз, как это пройти. Секундная концовка времени. Что это? Я уже что-то забыл. В общем, ребят, я думаю, то, что на это можно заканчивать. Я вам желаю удачно... В общем, я вам желаю приятных выходных, вообще каникул вам, кто сейчас на каникулах находится. Мне вообще понравилась эта игра, только я не понимаю, как там дальше делать. В общем, если вам понравилась эта игра и вообще, типа, мой канал, можете, пожалуйста, поставить лайк, подписаться. В общем, я вам желаю всем приятного просмотра и всем пока-пока.